Сейчас эти костюмы, не знаю, я бы в таком не хотела. Ну, сегодня в парке просто огромное количество людей. Не помним, чтобы в последнее время такое было. Слышно. Сегодня замечательная погода, очень тепло, 17-18 градусов. Но уже вечер, немножко начинается ветерок и становится прохладнее. У детей подготовка к Хэллоуину. Інстаграм чи Фейсбук Joker School, ви відразу знайдете потрібні сторінки, тому обов'язково. Дети веселятся. Всем большой привет из вечерней любимой Одессы. Аплодуємо! Клас! Значить, далі в нас Joker School. Малюю. І ваші оплески, давайте. Розпочнемо так жвавенько. І дівчатка. Здесь можно сфотографироваться. Наш сьогоднішній Геловінський день. С тыквой. Женщина фотографируется. А можно с привидением. С таким милым, хорошим. О, метла есть. Надо Ирине предложить покататься на метле, полетать. Смотрите, какое шелковое привидение. Очень веселое привидение. Я не могу его словить на камеру. Смотрите, столько людей сюда пришло. Ой, девочка красивую песню поет. Грустная песня, к сожалению. Ирина расплакалась, потому что очень грустная песня. Тут, наверное, половина людей расплачется, потому что действительно очень все у нас грустно. Вот так ночью у нас как раз был очень сильный взрыв. И такие грустные песни на празднике. И каждому из людей, каждому человеку, который сюда пришел, очень хочется, чтобы мы уже забыли, что такое война. Сейчас конец октября, через пару дней ноябрь, но парк Марка Твена не перестает нас радовать своей удивительной красотой. Посмотрите, как здесь приятно гулять. Ты заметила, что мы сюда приходим 2 раза в месяц, и здесь каждый раз разные цветы? Да, действительно так и есть. Позаботились о том, чтобы цветы были по все сезоны. Посмотрим, что будет зимой. На самом деле очень радует, что сегодня на этот детский праздник пришло очень много детей и взрослых, пришло очень много людей, потому что вчера вечером у нас были сумасшедшие взрывы, особенно первый. Не знаю, может это было слышно не во всех районах, но в этом районе это было жутко.
Вчера прозвучал сигнал воздушной тревоги вечером, и мы не успели еще на эту тревогу среагировать, как услышали очень и очень сильный взрыв, и мы считаем, что его было слышно во всех районах города, но в нашем по-особенному громко было. А перед этим было несколько раз были разведдроны. У нас уже было плохое предчувствие, И потому причем что мы понимали, что где-то что-то там доищут. и разведдроны летали в нашем районе города, Да. от чего нам стало еще страшнее, потому что после них зачастую и прилетают ракеты. Ой, Ой, девочка упала. Солнце. давай я Все помогу. хорошо? Давай, Вона ты все. сама? Будь ласка. Ой, девочка немножко еще не подрасчитала Скорость. скорость. Ну, умничка, учится и будет скоро кататься хорошо. Как папа сказал, сама упала, сама встала. Молодец, правильное Спортсменка. воспитание. Да. Параллельно со взрывом в городе начался еще пожар. Очень неспокойно у нас. Да. Неспокойный был очень пятничный вечер. Страшный Такие достаточно. панические настроения были. Мы очень переживали, что эти ракеты полетят опять. Ну а вот видите, как контрастно живут люди в нашем городе. Вчера взрывы, всем страшно, а сегодня, несмотря на то, что уже была днем одна воздушная тревога, все Как равно, ни в чем не бывало. люди пришли отдыхать. И девочки красивые. Девочки красивые, маленькие ведьмочки. Сейчас покажем. Сегодня в основном в парк все пришли с детьми, потому что сегодня для детей здесь праздник. Если недавно мы гуляли в парке, и здесь мы говорили, что совсем мало людей, наверное, все разъехались, то сегодня совершенно другая история. Здесь просто тысячи людей и очень-очень много детей. Сегодня такой развлекательный воскресный вечер. Воскресный. Мы уже запутались в днях. Так много людей, сейчас вам покажу. А вот люди, какого мишку выиграли в тире, скорее всего. Шнур. Смотрите, люди всех возрастов. Уже краски осенние начинаются, видишь? Очень радует, что несмотря на сложную обстановку в городе, например, такую как вчера, приходит в парки, в развлекательные центры очень много людей. Родители идут сами, берут своих детей, детям надо отвлекаться, развлекаться, отдыхать. Да и родителям в принципе тоже, потому что сложные новости, сложные мысли, надо как-то разнообразить жизнь. Люди просто целыми семьями пришли. Приятно смотреть, когда люди отдыхают целыми семьями, да, Ир? 100%. Смотрите, как красиво. Многие нам пишут, какой красивый у вас город. Вы даже не знали, что Одесса настолько красива. Да, Одесса прекрасна. У нас еще продолжается теплота на улице. Сегодня было 17 градусов днем, и только к вечеру начинает холодать. Короче, все приходят греться, выходят все на улицу, потому что на улице теплее, чем в квартире. Да. Особенно вечером ощущается, что отопления нету, и все потихоньку начинают подмерзать. Это кто такой Боже, какое красивый? счастье. Сейчас. Сегодня днем настолько было тепло, что в городских пабликах показывают, что на море еще до сих пор купаются люди, хотя температура воды в море всего лишь 15 градусов. Но это последняя наша теплая неделя. На этой неделе будет и по 17, и по 16, и даже один день 18 градусов тепла. Ну а со следующего вторника у нас будет днем 7-8, а ночью 1. Вот это будет тяжело. Смотрите, какая красота здесь есть. Ну, это все из искусственных материалов сделано, это не настоящее, но тем не менее выглядит привлекательно. И многие люди фотографируются с гитарой, с книгой и с таким пианино. А еще у нас сегодня ночью часы перевели на час назад, на зимнее время. С одной стороны, кажется, что ты будешь какое-то время спать
на час больше, но с другой стороны стало темнеть на час раньше. И это не очень удобно, мы еще не привыкли, что в 5 часов будет уже темно. Осенние цветы здесь везде в парке. Парочки влюбленные. Все дела. Я не хочу, чтобы было холодно. Надо. Достаточно часто показываем этот парк, и некоторые люди пишут: вау, как красиво в парке Марка Твена, старое название парк Горького. И многие люди благодаря нашим видео тоже сюда приезжают прогуляться и увидеть что-то новое в городе. Потому что, ну, конечно, большинство людей, которые здесь гуляют, они все с района Черемушки. Часто пишут люди, которые уехали из Одессы и 10 лет назад, и 20 лет назад, и после войны, и все одинаково пишут, что очень соскучились по своему любимому городу и по своим любимым местам. Поэтому, кто соскучился или кто все-таки еще мечтает приехать в Одессу, гуляйте вместе с нами и наслаждайтесь прогулкой. Посмотрите, какие в парке огромные платаны. В народе их называют деревом бесстыдницей, потому что оно раздевается, сбрасывая свою кору. На самом деле, смотрите, возможно, вам оно покажется тонким, но на самом деле оно огромное просто. Ты даже половину его не обняла. Нет, потому что, ну, реально дерево огромное. Красавцы у нас платаны в Одессе, правда? Да. Все время у нас спрашивают иностранцы, много ли у нас таких деревьев. Да, очень много. И смотрите, они еще не стали серого цвета, все еще же такие же Еще светло-бежевые. нету коры. Солнце заходит. Если станет холодно. Сейчас на улице достаточно сильный ветер, и Ира говорит, как дети едят вату, и у них ее не сдувает. О, я нашла симпатюлю, которую не успела вам показать. Да кто такой хороший? Кто-то очень хороший, милый и симпатичный. Здесь так прыгает панда, что очень страшно. Если человек не удержит костюм и упадет просто на асфальт. Всем очень нравится эта панда. Посмотрите, дети просто счастливы. Какую кашу? Это зелье. Дети, здесь фотозона, фотозона. Ирина, это фотозона. Смотрите, самое главное, что привидения милые. Все милые. И ведьмы. Вот какие картины интересные. Вот посмотрите, какая замечательная картина. Так, здесь ярмарок. Береш смачний плов. Береш смачний плов и в подарунок глинтвейн. Съел плов, запил глинтвейном. Неплохо. А это, наверное, этот глинтвейн, который здесь варят. Ой, здесь вкусно пахнет. Там запекают барбекю, делают, мяско жарят. Ага. А это какие-то напитки. Ой, здесь так пахнет. Вкусненько. Что варится. Наверное, или глинтвейн варится, или компот, не знаю. Мясо в огне называется заведение. Вот так увидели подготовку к Хэллоуину. Сегодня в Одессе погуляли в парке и получили массу приятных впечатлений. Хорошо, что для детей придумывают всякие мероприятия, чтобы их отвлечь. Когда отвлекаются дети, отвлекаются и родители, потому что радуются за своих детей. А вам спасибо, что, как всегда, остаетесь с нами. И до встречи в следующем видео. Всем пока-пока. До следующего видео.